хочу стать раньше времени. А хотите знать, почему просто решил перебраться из деревни в холодильник? Да тут жизнь теперь прям в красотища какая! Это же холодильный дом! Ничего себе! Неужели на самом верху тоже кто-то живет? Ой, прости, парень, ты как цел? Посмотри, на мне вмятин нет? Ох, есть. Отлично, Шипчик. Ты в своем репертуаре. Встретил Шипчика день на смарку. Ну, я же не виноват, что той штуковины нет. Это Малина. Для тебя просто Томми. Друзья зовут меня Корни. Я приехал к своему дедушке, он тут убран дом. Корни, да ты у нас, походу, не местный. А позволь-ка Шипчик проведет тебе супер-пупер-экскурсию. Я тут все знаю. Эй, минуточку! Экскурсовод тут я. Я тут всю жизнь живу. Простовато, конечно, но это ж мой дом. Надеюсь, он и мне станет домом. А то я начинаю скучать по своему родному сеновалу. Да шевелитесь вы быстрее! Хватит мне! Пролазь уже! А ты? Убери ногу! Слушай, пошли отсюда, а? А кто это там? А сейчас увидишь. Морозков живут в нашем доме на верхнем этаже. С ней лучше не связывать. Слезь меня, Тоби, жирная ты скотина! Их твой дед пожалел и приютил, чтобы не растаял. Ты кто такой? Меня зовут Корней Початков, а вас? А друзья зовут его Бон-Бон. Молчать! Я не Бон-Бон, я генерал Неаполитан Бонапарт Пятый, прямой потомок Неаполитана Первого! Слушай, ты, пятый потомок, проваливай отсюда со своими жалкими липкими жуликами! А, это Томми! Хочешь, чтобы я из тебя томатную пасту сделал? Эй, Шипчик, меня защитить не хочешь? Томми, может, не стоит ругаться? Хотя бы в этот раз. Ничего себе, защитничек! Я так понимаю, место моего защитника свободно. Нет-нет, занято, но... Покажем этим выскочкам, кто тут главный! Мы же не хотим неприятностей! Ну, уважаемый Бон-Бон! Молчать! Жалкая кукурузина, я не Бон-Бон! Взять их! Ты у него же просто метла! Ой, ой, ай! Вот это я понимаю, рыцарь! Учись, Шипчик! Эй, слышь, Корни, ты к деду приехал или с Томми любезничать? Спасибо, Шипчик, что напомнил. Да, сыровато у вас здесь. И плесенью пахнет. Небольшой ремонт не помешал бы. Знаешь, Корни, это мой дом, и я его все равно люблю. Мы пришли, Корни. Вот квартира твоего дедушки. Шипчик, там все в порядке? Не уверен, Корни. Ой-ой-ой. Все намного проще. Сдавайся, никчемный гад! А то я вышибу тебе мозги! Деда! Тихо! Спугнете! Это же я! Тихо! Он все слышит. Я тебя предупредил. Деда, привет! О, таракан мне в рот! Это же Корни, мой любимый внук! А ты этот, газированный... Шипчик! И тебя я тоже помню! Ты, которая жует жвачку! Дедуля, привет! Я рад, что ты приехал ко мне, Корней! Что это? Да, так, заявки жильцов! Ерунда! И вот это, по-вашему, ерунда? Долбовой дом в подвале! Окна первых этажей разбиты! Тостер в двадцатой квартире не работает. На верхних этажах уже несколько лет нет интернета. И еще пара сотен нарушений. У вас один день на то, чтобы привести в порядок эту помойку. А не то я признаю ваш дом негодным для жилья. И выселю всех! Инспектор Дыня. Он позакрывал много зданий. Мы следующие. Дед, я уверен, ты справишься. Ой, не уверен я. Если бы у меня было хотя бы три помощника.
Мы с радостью вам поможем, господин Попкорн. Правда, Шипчик? Ну, раз надо, значит, надо. Вот тут все подробно написано, что нужно починить. Да, конечно, деда. У нас все получится. Первый по списку — семья Могли именем Бамбуса. Откройте! Вот так зверь попался! Эй, это моя добыча, а вот ты нет! Я вот первый заметил! Я бы таких в клетке держал. Тетушка Моголь, мы пришли, чтобы прочистить раковину. В этой старой раковине никогда не знаешь, кого обнаружишь. Я однажды сама взялась за вантус и вытащила из раковины своего мужа. Тащите сюда все, что есть, и запихивайте, запихивайте. Тупица! Чем больше засоров, протечек и замыканий, тем быстрее враг покинет поле боя. Я же сейчас упаду и убьюсь! А когда враг будет повержен, все просторы холодильника достанутся нам, и мы превратим его в замороженную крепость! Если я грохну, я же раскалюсь, как тебе и надо! Но я знаю, чьи это штаны. Это ты, Шипчик? Я-то думал, это опять мой гадкий враг Жак Баклан. Это банан желтый плащ. Он считает себя супергероем. И как у любого супергероя, у него есть враг. Баклажан Жак Баклак. Его сосед. Моя супербанановая кожура подсказывает, что Жак Баклак где-то близко. Простите, господин желтый плащ, но кажется, это ваше. Только болезнь подушится. Общественного порядка и нападение на офицера при исполнении. Попытка спасти мир от такого, как ты, не является... Кажется, тут проблема не только с водопроводом. Ты свою да, кожуру спасти не сможешь. Да, похоже, плащ окончательно чокнулся. Похоже, сделать ремонт в этом доме не так просто, как я думал. Да, жрецы все ломают, мусорят и постоянно ругаются друг с другом. Да, ничего не получится. А? Я знаю, что им нужно. Господа, позвольте представиться. Я Корни, внук дедушки Попкорна. Сегодня мы узнали, что наш дом могут снести, потому что он разваливается. Снести наш дом? За что? Это из-за тебя весь дом рушится. Хорошо, что мне надо спасать вселенную, а то бы я свернул тебе шею. Только как я буду спасать мир, тетушка Могли, если ваши дети орут день и ночь? Полюбуйтесь, они совершенно не уважают стаж. Желтый плащ прав. Ваши дети дурно воспитаны. И если бы... А если ты проделаешь еще хоть одну дырку в моей стене, то я тебя... Минуту внимания! Все внимание! Сюда! Уважаемые жильцы холодильника, нам нужно объединить свои силы, чтобы починить дом. Только вместе мы можем это сделать. Мы все жители одного дома. Yeah.
долго! Что мы вообще делаем? Тупица! Мы зальем этих выскочек первосортным пломбиром! А потом мы захватим весь мир! Я понял. Этот дом... Ух ты! Простите, инспектор Дыня, мы старались, но у нас ничего не получилось. Простите. Я еще не сказал своего решения. За этим зданием давно никто не ухаживал, и я думал, что пришло время его снести. Но, увидев, как вы сплоченно трудились, поддерживали друг друга, работали как одна семья, а не ссорились, как всегда, я понял. Этот дом простоит еще очень долго. Важен не результат, а ваше желание добиться его. И если вы будете продолжать в том же духе, то очень скоро все у вас получится. Мое решение. Состояние дома удовлетворительное, и дом сносу не подлежит. Молодцы, ребята! А теперь избавимся от этой липкой жижи. Не беспокойся, дедуля. Мы теперь тут все одна команда. Молодцы! Я бы вам помог, только у меня важные дела. Ой, я же вспомнил. У меня тоже эти дела важные. Угу. Знаю я твои важные дела. Гоняться на скейте. Thank you.
такого не посоветую. Сними ты эту дурацкую шляпу. Ну что ты прицепился к моей шляпе? Это шляпа, наша фамильная гордость. Мне ее дедуля подарил. Почему же тогда шляпа выглядит старше твоего дедули? Потому что ему подарил эту его дед, а его дед... Послушай, Корни, такие шляпы сейчас никто не носит. Ни одна девчонка не подойдет тебе, если ты будешь ходить в этом старье. И ко мне заодно. На чем вы смеетесь? Расскажите мне тоже. Они смеются над твоей шляпой. Ничего тут смешного. Корни недавно в нашем городе, и он пока не знает, как здесь принято одеваться. А вы смеетесь, как дурачки. Лучше бы поздоровались с ним. Привет, Корни. Я Кальвин отличник, только списывать не дам. Очень приятно, Корни. Привет. Я Эмлик. Люблю приключения, путешествия. Смотри по телевизору. Корни, очень приятно. Здорово, приятель. Тебе нравится диджей Фантом Батон? Ну, пожалуй, нравится. Я и есть диджей Брок Фантом Батон. Привет, Корни. Я Бутер. Я Джемма. Рад знакомству. Бутер и Джемма. Привет, Корни. Очень приятно, Корни. Кто-то не так? Кстати, Корни, ты не забыл про школьную дискотеку? С кем ты будешь танцевать? То есть я должен танцевать с девочкой? Но мне некого пригласить. Так постарайся найти себе пару. Вон, Корни, смотри. Видишь, как мямлик старается? Счастливая горошина. Ого, смотрите, даже на заводу Кальвин подобрал себе пару. Счастливый Кальвин. Вот бы и мне такого диска опыта. Шипчик, Томми, а вы нашли себе пару? Для меня это не проблема. У меня-то будет пара. И кто же это будет? А это секрет. Угу. Послушайте, а что если вам танцевать друг с другом? Так, Корни, давай-ка сначала разберемся с тобой. Во-первых, долой эту ужасную шляпу. Что? Во-вторых, тебе просто необходима жвачка. Тогда у тебя появится городской жвачный акцент. Почему ты перестал жевать? И в-третьих, очень важная деталь. Повторяй за мной, Корни. Столько приглашений в дискотеку. Даже не знаю, кого бы выбрать. Выбирать того, кто выше тебя. Уж поверь мне. Девочки, выручайте, мне нечего надеть. У фасольки много красивых лосин. Фасолька, ты вообще нас слушаешь? Ведь это очень важный разговор. Что? А, ну да. Корни, а почему бы тебе не пригласить в фасоль? Томми, ты что? Она ни за что не согласится со мной танцевать. А мне кажется, она бы была не против. Боюсь, у меня ничего не получится. Просто подойди к ней и пригласи на танец. Да это пара пустяков. Я так 100 раз делал. Да, вы правы, я попробую. Похоже, я опоздал. Как дела, Корни? Я хочу пригласить тебя... Пригласить тебя. Эй, ты, кукурузная башка! Куда это ты хочешь пригласить, поскольку она моя? Твоя? Я ничья! Кисля! Кисля, пора тебе научиться разговаривать вежливо, а то ты рискуешь остаться один. Ну уж тебя, толстые помидорины, я точно не пригласил на танец. Понятно? Эй, ты, кисля, не обижай моих друзей. А ты, желтопупырчатый, мне не указывай. Я еще с тобою. Вот что значит газированная сила. Хорошо, мы проучили этого кисляка. Да, только я так и не пригласил фасольку на танец. Вы еще пожалеете! Ох, как пожалеете! Ай-яй-яй! Моя нога! Ой-яй-яй! 1 супер-дупер гипер витошейк! Пойми, Корни, пригласить фасольку на танцы – это легко. Да я бывало десяток девчонок за вечер танцевать выводил. Могу поделиться с тобой своим опытом. Да, Шипчик, я тебя внимательно слушаю. Первое и главное – будь крутым парнем. Эй, детка, может, потусим сегодня, а? Корни, не слушай ты его. Хочешь понравиться девушке – просто похвали ее прическу. Не слушай, Томми. Главное – быть крутым. Хвали прическу. Крутым. Прическа. Будь крутым, я сказал. Прическа. Крутым. Прическа. Будь крутым. Крутым. Я сказала прическа. Быть крутым. Неплохо, неплохо. Только не хватает немного ванили. Отпусти, кому сказано. Ну что? Где теперь твоя крутизнаша? Привет, дорогие мои. О чем беседуете? Привет, мамуля. Мы подключим Корни, как правильно пригласить фасольку на танец. Чтобы завоевать сердце девушки, надо подарить ей букет цветов. Чтобы покорить девушку, надо купить ей двойной густой дупер-пупер-виташей. И она твоя навеки. А вот и фасолька. Корни, помни, девушка нравится крутые парни.
Двойной шейк! Не забывай про цветы. Так, прическа, шейк, цветы. Спасибо. Ты можешь с нами присесть. Этот двойной густой дупер-пупер вита-шейк я принес тебе. Спасибо, Корни. Очень приятно. Я тебе покажу, как уводить чужих девушек, деревенщина. Этот двойной густой дупер-пупер вита-шейк очень вкусный. Что? Как я мог так ошибиться? Ой. Штраф за нелегальное сидение под столом и нападение на офицера полиции. Быть крутым. Корни, было здорово. Моя школа. Ладно, Корни, мне пора бежать. Фасолька, я провожу тебя. Спасибо. Ух ты, какие красивые. Ну, сейчас я не промахнусь, кукурузная ты башка. Вот это да, наши деревенские кони никогда себя так не ведут. О нет, мой байк, мой малыш. Ах ты, пупырчатый гаденыш. Ты мне ответишь за все. Извините, господин жокей, но похоже вы ошиблись. Мало того, что ты трус, ты еще обзываешь меня жокеем. Не смейте называть меня трусом, я вас не боюсь. Ну, возможно, немного. А ну-ка, зачем подбил байк болтуна? Я не трогал эту штуковину, а только любовался ею. Кроме этого початка тут никого не было. Да не трогали мы ваши драндулеты! Братва, похоже, этой мелюзге пора преподать урок вежливости. Приступим! Отстаньте от нас! Эй, он увел мой байк! Хватайте его! Чего стоите? Я еще не поменял в нем тормоза! Да нам не нужны тормоза! Тормоза придумали трусы! Нас не остановить! Я не знаю, как остановить эту штуку! Попробуй нажать вот сюда! Ой, я бы хотел пригласить тебя на... Ты бы хотел пригласить меня на дискотеку, да? Ура! Корни, я согласна. Мне еще ни с кем не было так весело, как с тобой. Ура! Эти несносные школьники не дают честному полицейскому победу. Так на всех штрафов не хватит. Тормози! Я думал, вы крутые парни, а вы позволяете деревенским стручкам насмехаться над собой. Жаль, что мы не крутые парни. Мы ни на что не годные рыжие клоуны. Молча! Ух, мы есть крутые парни. Банда бешеных байкеров. Да мы доберемся до этого наглеца. Я лично раскатаю его в кукурузную лепешку. А хотите, я скажу вам, где его можно найти? Чики крутой. Газированный ледяной. Томми, смотри, как я научил Корни танцевать. Если Фасоль-то это увидит, она скорее решит, что он сошел с ума. Корни, к любому танцу нужно сначала подобрать правильный прикид. Да! Надежно. Вам необходима помощь профессионала, молодой человек. Добрый день, мадам Рокфор. Мы тут пытались приодеть Корни для школьной дискотеки. Пожалуй, я смогу вам помочь. Нужно поработать не только над вашим костюмом, но и над манерами. Да, Корни меня пригласит. Добрый вечер, госпожа Фасолька. Не извините ли вы составить мне пару на сегодняшнем балу? Извините, но мы с вами не знакомы. Это же я, ваш кавалер Корни. Корни? Идемте, Фасолька, нас ждет прекрасный вечер. Банки, бутылки, конечки, картошки, овощи, фрукты, собирайте скорей. Ходите сами, ходите дружить, пам-парам-пам. Корни, а тебе не кажется, что мы танцуем не вредно? Валь, это искусство выражения эмоций в танце. Чипчик, что мы наделали? По-моему, мадам Рокфор немного перестаралась. Ну вот мы с тобой и встретились, пупырчатый. Но что заставило вас искать меня? Пацаны, послушайте, как он говорит. Что это вы тут хулиганите? Сию минуту уезжайте. Я предлагаю сесть за стол переговоров. Вечеринка закрыта, все свободны. Конечно, я помогу. Но решение столь сложной проблемы требует серьезного анализа причин. Корни, да что с тобой? Я тебя не узнаю. Я люблю смотреть, как большие и сильные бьют маленьких и слабых. Может,
можно выбрать дуэль на шпагах. Или вы предпочитаете читать стихи? Отпусти, Корни! Болтун! Хватай эту девчонку! Можно еще бег на перегонки или сыграть в гольф. Корни, помоги! Помоги мне! Помоги! Корни, что же нам делать? Не беспокойся, Томми. Ты не забыла, что я паренек из деревни? И я не знаю ваших городских правил. Врубай, Брок! Отличная идея! Даю на спор! Вы еще никогда не видели такого зажигательного танца! Вот все и прояснилось. Чего бы ты этим не добивался, так ты друзей не найдешь. Я уверен, здесь с тобой никто танцевать не захочет. Кисляк, постой! Не нужно уходить! Каждый может ошибиться. Надо учиться прощать. Ну я ж тебя подставил, Корни. Забудем все наши обиды, пошли танцевать. Корни, ты правильно поступил, что простил Кисляка. И ты спас наш вечер. Корни, извини, мы с ребятами зря погорячились. Да все путем, забудь. А ты отличный парень. Благодаря тебе мы нашли новых друзей. Корни, молодец, вот это был танец. Да, ерунда. Мы с ребятами в деревне любили плясать. Простите, что не выучил никаких городских танцев. Наверное, я еще не вполне стал горожанином. Знаешь, мне такой Корни нравится гораздо больше, чем манерный пижон в цилиндре и фраке. А сейчас самый зажигательный танец сегодняшнего вечера. Танец!